Пульсар в парусах – это пульсар в созвездии Паруса, излучающий в оптическом, рентгеновском, гамма- и радиодиапазонах электромагнитного излучения. Пульсар, удаленный на 959 световых лет от Земли, появился в результате коллапса массивной звезды, которая достигла конца своего эволюционного пути. Пульсары представляют собой быстро вращающиеся нейтронные ядра звезд, обладающие невероятно мощным магнитным полем, испускающим из полюсов поток радиоизлучения. Итак, перед вами излучение пульсара в парусах, которое было преобразовано в звук.